Дон, номер 12. Мафия, номер 11. 5, 3, 16. Номер 1 минута. Лучший, лучший игрок. Поехали. Я была красная, блин. Я так пыталась объяснить. Ну, ужас какой-то. Ну, извини, надо было не махать руками, чтобы я не подумала на тебя. Ты действительно, ты вот так вот сделала. Ты сделала так, правда, Белотко? А было целого. такое. То... <смех> <смех> это что такое было? Я поэтому подумала, что черная машешь так рука. Не знаю, мне же очень понравилось, но я честно, до конца 11, я, я, думала, я думаю, блин, она так потянулась к 10, 8, думаю, о, наверное, она тоже красная, ага, красная. Спасибо. Спасибо, номер 2 минута. Я чувствовала, видела, что номер 16 не на честь утра. Вот так, Была вот такая же ситуация, как у меня в предыдущий момент, похожий. Mm. Ну что, нужно выгонять людей, которые молчат. Спасибо. Спасибо номер 3 минуты. Что, Скажу, что в не отступлюсь. То есть игра бестолковая со стороны мафии. Командно мафии бестолковая. Индивидуально, шикарно сыграла. 11 номер. Молодец, вырубила игру. Сам я слил игру, потому что мне было уже неинтересно, если честно, играть особенно когда начал каждый индивидуально каждый мафия играет индивидуально только одиннадцатый пыталась что-то сделать но ничего не получилось она сама все в руки себе взяла это нормально это молодец Игра интересная первая такая можно сказать в моей карьере рассказала. спасибо спасибо номер четыре в прошлой игре сказали мафия это командная игра нет Судя по тому, как играет команда, это не командная игра, я как бы, возможно, я ошибаюсь, но э, э, все равно как-то интуиция говорит, что людям доверять нельзя. В который раз я в этом убеждаюсь. Кто-то говорил, когда я была шерифом, надо было говорить, я в этот раз я говорю третий, пятый, мафия, мафия. 12 выставляю как можно слабого выставить? 12 слабенько. 15 секунд. Но вы же не слушали, люди, вы же не слушали, когда я вам говорила, что они мафия. Самых последних вывалили. Ну, спасибо. Номер 5. Ну, не знаю, как вам, но мне очень понравилась игра. Как бы третий номер говорил, что это не командная игра, но это получилась командная игра, потому что ты не начал этот... Э, начал протестовать про против того, что мы, мы тебя выгоняем или 16 себя выгонял. Я тоже несколько раз голосовал против 16. Просто чтобы подозрение тебя <тас> от тебя отбить. Ну, не знаю, считай, что нельзя двоих на лучше выставить. Ну, не знаю. Пока не буду выставлять лучшего. Спасибо. Номер 6 минута. Номер шесть минута. Ну, тут же, как бы, кажут, что не моя игра. Ну, я сгоден, да, что... Хреново мы играли, ребята, хреново. А что, хорошо играли? Это я хреново играл, да? Ты? Ну ми червоні зігрались. як би вже. І всі червоні, які уходили, блін, ну як так можна виходити? Ти ж червоний, ну чого ж ти виходиш по чорному? Нічого не кажеш. Ні, ну от, другий, так. Ну що ти так з другого? Ну так що ж вона не виходить, як червоний? Ну, все. От 17-й взагалі не грає, пофіки, веніки, хоч там танки їдуть, пофіг на все. Ну, в кінці так же склалося. Все, наступний раз, хто не говорить, перший в мене виходить. Все. Це вже мені надоїло. І реально, які, які вже раз, вже які ігри, що вас на, на мені помазано, що, то або мене перевіряють, один вже шериф каже, я червоний, і вже шериф потім каже, шостий. Це ж мене взрив мозгів. І вчора така була ситуація, і сьогодні точно така ситуація. Мене просто до кінця вже не вистачає сил, це все беруть. Сім 7 Обідивсь. Шостий, ти кажеш, всі виходять червоні, як чорні, і все таке. Мені сподобались твої слова. Перед цим ти в грі казав, що... Всі жестикулюють, всі показують купа рухів, а толком ніхто нічого не слухає. Дійсно, так і було. Мене випадково першого, ну як випадково, по моїй помилці вигнали. Що я казав? На перший, першому сказав, 12-й номер. Ніхто 12-й номер не слухав. Вона таке говорила, вона перед цим була мафія, вона так не нервувала. А тут взагалі вона настільки, в третьому кругу, вона взагалі сказала сп... спасібо. Вот. 12 номер, я не знаю, як ви не замітили. Три таких сиділо шаман <гум> і не побачили. От. Е, на кращих гравців, хай це неправильно, хай це... я зразу двох гравців, 11-го і 16-го. Це найкращі гравці. Це вони зробили мій сьогоднішній вечір. І мені все одно двох виставляють. Дякую. Номер. Цікаво, ну доволі непогано. Мені сподобалася гра дійсно номера 11-го, молодець. Можливо, частково своєю жіночою очаровашкою, можливо, вже <плес> вмінням грати. Ну, молодець. Номер 16 непогано доволі грав. Мені сподобалась номер 15 гра, доволі такі е, аргументи продумані. Ну, Він справді Номер 6 молодець. Е, е, номер 10, я з тобою взагалі більше не хочу ніколи грати. Ну, дякую. Спасибо, номер 10 минут. Давно поговорили, я скільки розказав. Так, да, я, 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 я чую там в кінці вже бобрів. Ну, фіг, я знаю, бобри то не бобри то з цієї сторони. то таке. Що скажу? П'яторка, ти так будеш грати, будеш перший уходити. Хоч ти й багато говориш. Застикуляції не то, що багато, вона взагалі не потрібна. А хто там ще такий? Сіморка, ти строєш щось, але ну, я не знаю, що ти строїш. Думай трошки перед тим, як щось робиш. Думай, не треба багато, можна два слова сказати, тільки нормальні два слова. Там вначалі запутали. Наш ти скривався шерифом. Оце я не можу поняти. Т -т -т Тебе проверяли? Дуже дуже тяжко, звісно, в перший день так грати. Це, це дуже тяжко. Треба було спочатку подивитися, все, понять, а потім вже і грати. Ну, голосую за неї, як за кращої. Okay. Один. Прийнята наконець. Наконець, номер Я один прийнята. Є, так? Да? Е, номер 13 минут. Ой, а мені гра дуже сподобалась. Дійсно цікаво, дівчатка такі молодці. За дванадцятий номер навіть не могла б подумати. Це вже в кінці. В останню ніч вона отак, коли стріляли, то вона рукою да, провела, правда, по карімах. Да. Чути було. Перший і другий номер завели в тупік своїми сфарками. Е, жалко, що не повірила спочатку номеру 15. Двісно говорив правду. А 16-й номер весь час скривається, лежавши рифом, такий активний. Город, я за вас, голосуйте там, проти кого я скажу. Е, за четвертий номер теж зразу поняла, що вона червона. Не знаю, інтуїцію. Жіноча. Дякую за гру. Дійсно, гра дуже-дуже дуже цікаво виглядалася. І я голосую як за найкращого гра. номер 11, лисичка. Є номер. Дякую. Номер Можете, але не можна. Ні, ні. Я тут моя віна включу, тому що город проіграв. Ну, ти. Активных ролей за вечер. Это для меня бубум. Лев. Спасибо. Спасибо, номер 15 минут. Ну, значит, быстренько, мені скрываются два шерифа. Тут я без полиція перед одним було... Ну, перед другим з полицею було нереально. Він мене питає, якого провірити, яку давай шестьорку. Він мене питає, кого провірити. Давай шостьор. Думаю, шестьорка буде лакому своїм попірцям. Потім думаю, блін, ні, є лучше варіант, давай друг друга провірити. І тут точно стане все ясно. Бо вдруг вони два чорні. Ще й двойка їх так обвиняє. Ну, понятно, 16-й спалюється. Як ви його тоді не виганяєте? Якщо він сам кричить, кого вбивати місто. Це що за глупость? Ну як виганяємо все? Не знаю, хто рук там не докинув. Одної руки не хватило. Далі угу. шестьорка це найгірша гра твоя. Тринадцятька да, мені не повірила. Ну, тринадцять це теж вона красний гравець, вона ну звідки кого вона знає. Ну засумнівалась, ну буває. Сім... Як? Як, може, 17-й бути чорним, якщо він докидає е, червоненьку ручку за чорного, ну, чорний без свого чорного, ту одненьку ручку ні в житті б не докинув. Дімон, чим ти думаєш? Десятка, я не знаю, мій він не мій грати за червоних, але не любить факт. Друзі бобри, перший другий. Ну ви червоні, для черта ви там танцюєте, вже сидіть не паліться. Ну посидите Хесінько, я там стараюся взагалі не шевелитися. Я считаю, что меня даже там, не знаю, письмень я и не пришел. А 16-й, ну. Красавчик, Тем, что я в Время так, да, 16 минут. Что я вам могу сказать? Спасибо, что похвалили меня. Вот я вообще считаю, что я сделал игру мафии. да. Я так считаю, потому что у нас была очень тяжелая команда. У нас два игрока не стреляющих было. Я не знаю, как это можно было не стрелять в игроках под номером 14. Я кричал, почему не стреляли. Вот, значит, играл как играл, то есть, э, ушел, увел за собой 15-го, 14-го в итоге за... все-таки з... убили, да, и то есть, и сам уходил, ну, я когда уходил, я еще до сих пор играл роль же Шерифа, но потом уже понял, что стрелять-то им некуда, и уже начал заговорить, кого стрелять, потому что, ну, не стреляют, ну, как играть, ну, как играть, Андрей, вот смотри, тут такая ситуация, я понимаешь... Вот, пожалуйста, одного выкинул, второго выкинул и сказал, в кого стрелять. Сделал игру, я очень хорошо сыграл. Спасибо, что меня похвалили. Спасибо. У 17 минут. Да, здравствуйте, город. Я хочу сказать, я до последнего думала, что единица не черный. Хотя, когда я сказала, что голосую за за единицу буду голосовать, за единицу уже в последнем круге. В одиннадцатого, одиннадцатого было. Какие-то эмоции, и я подумала, я протупила. Выставь шестнадцатого лучшим. Номер шесть. Ну, я буду голосовать вообще за 11 как за лучшего, но я выставлю 16 как лучшего. Не, ну так можно же сделать, если они спросят. Выставляю номер 16 как лучшего игрока. Нет. Ну, да. Хотя я буду голосовать за одиннадцатого, потому что она классно. Время. Спасибо. Давайте, да, давайте я скажу сначала. тяжелое такое. такое Номер один. Конец. Вас выставляют на голосование. Больше никого нет. Почему вы не защищаетесь? Вы в ответ никого не выставляете. Вы одна на голосование. Давай вариант, чтобы выжить. Угу. Против тебя идут все, и ты никого не выставляешь. Если хоть один кто-то за тебя еще выставлен, то есть вариант либо за тебя, либо за кого-то. А если только ты одна, за ну, кого? За кого? Если хурук заканчивается. Ладно, то такой. Я не буду углубляться, что, где, вообще, как, кто кого не стрелял, кое что помню, кое что не помню. Отмечу игрок, ну, 12 сегодня роз, первая роль красная, вторая туз, третья дон, ну, он растающий ты научилась хоть чему-то, для тебя это было интересно, два вечера подряд игрок номер 14 попадал, да, черные все, все-все-все игры черные, вот красный шрифт попал, тебе два дня вообще попадает, все-все красное. Так, в общем скажу, Ничего, так игра э, про вот этих бобров, все такого. Созда создам тему. Все, я решил, будем туда отдельно записывать такие выражения. Короче, э, прикольные. Вот уже Андрей может дописать вчерашний. Я сегодня пару записал. Это будет реально интересно. Это надо. Это надо записывать. Э, это точно. И значит так. Мы сейчас не можем все сказать. Уже поздно. Я бы знаю, я бы еще сам тут говорил бы. Нет. Э, Будем чат вот в теме, пишите, голосуем за э, лучшего игрока, две кандидатуры, номер 11 и номер 16. Не, не. Кто считает лучшего игрока номер 11? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. За себя не голосуешь. Можно, можно. можно. Выставлять себя нельзя, можно а голосовать можно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Есть лучший игрок. Все. Спасибо за игру. Раза сегодняшнего дня, я считаю, мало ли, что у нее там почухалось. Андрей спрашивает. Бубовер! Бубовер! Ладно.